Дорогие зрители, подписчики, случайные прохожие, приветствую вас у себя на канале Солнечный Свет. Стежок, стежок, еще стежок. Что проще может быть, когда в кресте наискосок укладываешь нить, но расцветают под иглой волшебные цветы. Секрет у чуда есть? Какой? О нем расскажешь ты? Сестрица, здесь секретов нет, но делай все с душой, и вышитый тобой букет задышит, как живой. Росу и трепет в лепестках ты сможешь ощутить, а чудо у тебя в руках, иголочка и нить. Автор Евгения Краснова. Чудо, магия крестиков меня завораживает, когда из-под иголочки постепенно разноцветием ниточек рисуется сюжет. С чем это можно сравнить? Я бы сравнила с полетом самолета, когда с большой высоты ты смотришь вниз и видишь совсем другую картину, чем стоя внизу смотришь ту же картину и видишь совсем другое. Ближе ты можешь рассмотреть каждый колосок в поле. Так и в вышивке. Парой крестиков, затем еще и еще. И вдруг, о чудо, появляется картина. Просто магическое чудо, которого нам не хватает в повседневной жизни, и мы перестаем замечать чудеса. А если внимательно присмотреться, вокруг нас происходят постоянно какие-то магические действия. Каждая вышивальщица насыщает свои вышивки своей энергией. То есть одна и та же вышитая картина вызывает разные ощущения. Сюжет один, а восприятие разное. И даже вышитые по готовым схемам картины не похожи одна на другую. Перед вами символ года, мой зайчонок. Вот какой он замечательный. Когда-то мне одна девочка очень-очень давно с Украины подарила такого зайчонка. Он сделан нескольких видов техники, то есть присутствует шитье, как вы видите, вот лапки и вязание. Вот какая прелесть. Он сделан замечательно, с такой большой душой. Я его очень люблю и обожаю. А сейчас год 2023 год Зайца. Он как нельзя кстати подошел, вписался в тему. Вот зайчонок будет наблюдать рядышком, сидеть за нашими видео. Итак, перед вами превью набора производителя Панна из серии Me to You. Тедди с сердцем из роз. И вот так выглядит готовая работа. Дизайнер Вера Бурова. Размер готовой работы 12 на 15,5 сантиметров. На ткани нанесен рисунок, и затем его заполняют различными стежками. Эта работа выполнена в объемной технике. Чем же отличается объемная техника от обычной? Основой для объемной техники служит рисунок на ткани. По этому рисунку вышивают различными материалами, лентами, нитками, бисером.
Каких-либо строгих правил не существует. Вы можете фантазировать на свое усмотрение. В этой технике не существует ошибок. Если вас что-то не устраивает, вы просто меняете на то, что вам нравится. Такая вышивка не требует заполнения всего пространства, поэтому на создание картины не требуется много времени. Вы видите милого Мишутку, вышитого в основном гладью, а также букет роз. Розы вышивались в технике розы-паутинка. Как это делалось? Сначала создается каркас из 5 ниточек, а затем переплетением достигается такого результата. Букет просто замечательный. Рассмотрим его поближе. Не знаю, как фокус тут будет. Вот Мишутка. И розочки. Розочки, они такие получились объемненькие. Вот и сбоку как-то, ну как тут лучше вам, чтобы видно было. Ну, в общем, так. Мне очень нравится, как получилось. У меня еще есть одна работа в такой же технике. Вот она. Она выполнена лентами. И я ее назвала «Божьи коровки». Вот посмотрите. На ней пришиты также, кроме вышивка лентами, пришиты отдельные элементики. Такие вот бабочки, они элементы такие отдельные пришиваются. Здесь мне очень нравится, как лентами серединка сделана. И вот эти божьи коровочки, которые летят вот тут есть. Сейчас немножко вниз все-таки положу, так лучше будет видно. Так, вот цветочки. 3 цветочка, и вы видите вот здесь божья коровка, и вот они в летящем состоянии, бабочки. И сюжет маленький, просто захотелось попробовать вышивку лентами. Следующая работа, вот ее превью. Видно тут. А вот готовая работа. Вот что получилось. Я немножко ее подвигаю, чтобы ее полностью вам было видно до конца. Вот такое получилось. Так. Производитель Панна в цветущем саду. Мне очень понравился сюжет, и я решила вышить. Дизайнер Наталья Васильева. Размер готовой работы 24 на 32 сантиметра. 150 на 200 крестиков. 40 цветов. Набор для вышивания кружом. У набору виходить усе необходное для его вышивання. Канва апретованная, гамма К16, игла гамма для вышивания, гамма бавовняна, папяровые нитки, мулине на тримальнику, подробязная инструкция по вышиванию и черно-белая схема. В этой работе много бэка. По уровню сложности считается сложной. Вышивалась не быстро, муторно, но результат получился великолепным. Мне очень нравится. Вот давайте поближе я вам еще покажу ее. Вот, смотрите, как объемно она смотрится. И вот здесь очень много бэка. Вот, цветочка. Здесь присутствуют также вот эти желтенькие. Это у нас узелочки, французский узелок. На платьице девочки тоже узелочки, вот это узелочки, как-нибудь так, чтобы его лучше вам показать. Вот. Очень сложен бэк вот здесь на ограде. Вот видите, с этой стороны здесь немножко есть. Вот. Ну, великолепная картина, мне очень нравится.
На превью даже она хуже выглядит, чем вживую. Ну, очень нравится, очень нравится. Никак не могу подобрать рамочку к ней. Так, третья работа, вот превьюшка, превью третьей работы. Это тот же производитель, Панна. Заряница. Дизайнер Вера Бурова. Это превью. А вот что получилось. Сейчас я вам покажу, что получилось. Даже не знаю, как тут. Зайчонок, придется тебе сместиться, потому что не войдет вышивка. Вот так немножечко. Чтобы лучше было рассмотреть. И все равно она не входит. Вот краешек. И вот она такая. Прекрасная работа. Мне она очень нравится. Размер готовой работы 48 на 18 сантиметров. Эта работа, я бы сказала, непростая в исполнении. Вышивается частично. Вышиваются деревья, кусты, деревянные скульптуры, мостик, лилии, дом, лебедь, башня, терем, девушка и лодка, трава и камни. Используется металлизированная нить. Давайте рассмотрим все-таки ее поближе, попробуем рассмотреть. Вот кувшинки вышивались такой ниточкой. Потом девушка и лодка. Ну, сложная работа, сложная. Лебедь здесь вышивается гладью. И вот эта металлизированная, не знаю, видно ли вам ниточка. Это вот она тянет эту лодочку. Вот. Здесь опять же скульптуры, вот они скульптуры, здесь тоже вышивается. Вот. И там вдали лесок такой, здесь тоже частично как бы такие изгородь. Но самое сложное для меня было в этой вышивке теремок. Как-то он мне сложен был вышивать. Не знаю, как вам тут видно. Деревья, конечно, сплошные фрузелочки, сплошные фрузелочки. Вот. Кто вышивает, тот знает, что это непросто. Ну, работа получилась замечательная, объемная, прекрасная. Она, не знаю, как вам передается через экран, но по-настоящему, ну, просто замечательная работа. На этом, пожалуй, я завершу свое видео. Того, кто досмотрел до конца, благодарю. Подписывайтесь на мой канал. Обещаю, что впереди вас ждет много интересного. Оставляйте комментарии. Я вас всех люблю и благодарю просто за то, что вы есть. Пока-пока, мои дорогие. До новых встреч.